Тест. Считанные дни остаются до главного IPO тысячелетия. Если промотур Facebook пройдет по запланированному сценарию, объемы цену размещения рынки могут узнать уже 17 мая, а само IPO состоится на следующий день, в пятницу 18. -го. В любом случае, это первичное размещение станет рекордным. По неофициальным данным, цена одной акции Facebook может составить от 28 до 35 долларов, а вся социальная сеть оценивается в 85-95 миллиардов долларов. Ни одна интернет-компания в США не оценивалась так высоко перед размещением бумаг на бирже. Google, который в 2004 году смог привлечь более 2 миллиардов евро, оценили почти в 23 миллиарда. А, например, профессиональная сеть LinkedIn, которая в 2011 получила от рынка 350 миллионов в 4,5 миллиарда долларов. При этом крупнейшая в мире социальная сеть в ходе IPO может привлечь до 12 миллиардов. Я уверен, что они пройдут по верхней планке целевого диапазона для цены, и стоимость акций, скорее всего, подрастет в первый день торгов. Сейчас мы оцениваем не саму компанию, а ее идеальный аналог. А в реальной жизни Facebook придется сильно постараться, чтобы соответствовать тем высочайшим ожиданиям, которые заложены в ее оценку на уровне 85 миллиардов долларов.